Здравствуйте, девушки! Сегодняшнее видео будет о том, какой должна быть женщина. Ответ на этот вопрос я сама искала довольно долго, может быть даже практически всю жизнь. Сегодня многие говорят о том, какой должна быть женщина. И описывается буквально все, начиная от ее внешности, характера, манер, ее ценностей, какой у женщины должен быть голос, какая стрижка. Говорят о женских энергиях. Об этом можно говорить, конечно, бесконечно, но, на мой взгляд, ответ здесь только один. Женщина должна быть счастливой, и больше она никому ничего не должна. Почему я говорю, что самое главное быть счастливой? И по-настоящему счастливой, а не притворяться, что у меня все хорошо. Потому что когда женщина счастлива, то вне зависимости от того, какая она, женщина это несет только счастье, только любовь к другим людям. Счастливая женщина означает счастливые дети, означает счастливый мужчина. И как результат мир становится гораздо лучшим местом для жизни. Вы, наверное, знаете эту известную эмблему женское и мужское, инь и янь, где изображено очень понятно, что в каждом из нас содержится и женское, и мужское начало. В женщине преобладает, естественно, женское начало, в мужчине мужское. Вы наверняка заметили, что есть женщины, в которых, так сказать, немного больше, чем надо мужского начала. То есть их можно характеризовать зачастую как мужчин. Они более напористые, они более целеустремленные, может быть, в чем-то более грубые, в чем-то более прямолинейные. Зачастую такие женщины, они ориентированы на карьерный рост. В то же время есть женщины, которые очень противоположны им. В них гораздо меньше вот этой мужской составляющей или, так сказать, мужской энергии. Это те женщины, которые очень сильно нуждаются в опеке, в поддержке. Они очень легко выходят из равновесия, эмоциональны. Зачастую это довольно общительные и многословные женщины. И, как правило, такие женщины больше ориентированы на семью, на обустройство домашнего очага. В чем же причина, что сочетание мужского и женского в нас разное? Чаще всего причина этому в нашем воспитании и в той среде, в которой мы выросли. Как вы сами знаете, женская роль в последние несколько столетий, она изменялась очень быстро и очень сильно. И вот в последние годы особенно на женщину, скажем так, навесили новые для нее роли. У нее появились абсолютно новые для нее обязанности и требования к женщине. И каждая как может пытается с этим справляться и соответствовать сегодняшним новым нормам. Тем не менее, далеко не для каждой это является естественным и, скажем так, ведет к ее внутренней гармонии. В то же время есть вторая причина, и эта причина не столько в воспитании, сколько в некой предрасположенности. Некоторым из нас вот такая, скажем, напористость, некие мужские черты характера, логическое мышление, малословность порой, они присущи буквально от рождения. И, как видимо, это закладывалось на более ранних стадиях, то есть еще до нашего рождения. Не буду уходить далеко в эзотерику или в некоторые не совсем привычные понятия. Скажу только то, что все мы являемся неким единым целым. И вся та память предыдущих поколений, память всех людей, когда-либо живших, в том числе всех женщин, эта память содержится в морфическом поле. И все мы соединены друг с другом не только энергетически, но также мы имеем общую память. И когда вы слышите такие вещи, как энергия рода, или, предположим, женский эгрегор, или когда говорят о некой морфической памяти, имеется в виду то, что мы несем в себе память предыдущих поколений, память даже тех людей, которые по родственной линии с нами были абсолютно никак не связаны. Мир меняется, энергии меняются, это не хорошо, не плохо, это так есть. И когда я говорю, что первое, что женщина должна, это она должна быть счастливой. Потому что если женщина счастлива, то вне зависимости от того, какой у нее характер, какие у нее предпочтения и ценности,
женщина находится в гармонии с собой в данный момент. Но так сложилось, что большинство женщин сегодня, которые пошли тропой достижения, тропой карьеры, тропой независимости, в том числе финансовой, эти женщины не чувствуют себя комфортно в этой роли. Происходит некое столкновение желаемого и вынужденного, скажем так. Когда женщина ведет себя по мужскому типу, и в то же время она хочет иметь рядом с собой мужчину сильного, целеустремленного, который способен ее защитить и дать ей тыл, происходит столкновение, потому что к сильным женщинам притягиваются более слабые мужчины. К тому же прошу разделять сильная женщина или женщина, которая ведет себя по мужскому типу. Часто это совсем разные вещи. Женщина сильная может быть очень-очень женственной, мягкой и податливой. А женщина, которая ведет себя по мужскому типу, очень часто оказывается на самом деле очень слабой. И именно за счет своего поведения она пытается найти свое место среди мужчин и среди женщин. И в какой-то степени контролировать ситуацию. Контролировать мужчину, контролировать детей, контролировать своих подчиненных. Когда женщине нужно меняться? Женщине нужно меняться только в том случае, когда она чувствует, что ей нужно меняться. Когда женщина живет и совсем не думает, что что-то у нее не так, что что-то нужно в себе изменить, бесполезно пытаться эту женщину в чем-то убедить или сказать ей, что она не так себя ведет. Да и не надо это делать, когда человек не готов к переменам, он их не сможет принять. Когда-то меня удивляло, что есть женщины, которые всю жизнь прожили по мужскому типу поведения, достигая чего-то, становясь успешными, руководя всем вокруг, и в то же время они были счастливы. Во всяком случае, у них были стабильные браки, и казалось, что они действительно счастливы. И на сегодняшний день в моем окружении есть как минимум несколько довольно близких мне людей, которые именно женщин, которые именно живут вот в такой модели, да, они живут в мужских энергиях, они очень успешны. И их партнеры в сравнении с ними довольно слабые. То есть роль мужчины в паре играет именно женщина. И поразительно то, что эти пары, они счастливы. Это происходит потому, что женщина понимает, что она ведет себя по мужской модели, и она готова, как говорится, жить с последствиями. Что это значит? Значит иметь рядом с собой мужчину, который будет не очень деятельным, который будет более слабый, который будет исполнять в чем-то роль женскую в отношениях. И когда оба партнера это понимают, и когда оба партнера такой ситуации абсолютно довольны, это замечательно. Я считаю, не нужно в это вмешиваться, и не надо мужчину учить быть более мужественным, а женщину женственной. Если они нашли друг друга, если они счастливы и обо всем негласно договорились, то замечательно. Чаще же бывает так, что женщина проходит через какой-то сложный и болезненный для себя период расставания, период развода, период своего личностного роста, и понимает, что то, как она строила отношения, не работает. Понимает, что то, как она себя чувствует, ей не нравится, ее это не устраивает. И если женщина мудрая, если она сильная, она начинает это менять. Она берет жизнь в свои руки и говорит, что я изменюсь, потому что я понимаю, что то, какой я научилась быть раньше, для меня не работает, меня это не ведет к моему счастью. И мне это не позволяет построить те отношения, которые я хочу. И только в этом случае, когда женщина сама для себя приняла такое решение и поняла, что то, как она живет и себя чувствует, ей не нравится, только в этом случае женщина может и, наверное, должна меняться. Скажу сразу, что на любую женщину найдется любитель. На женщину с любым типом поведения, характера и внешности найдется любитель. Есть мужчины, которые любят длинные волосы, короткие волосы, высоких, низких, сильных и пробивных, или мягких и безропотных. Любят болтливых или любят молчаливых. Мужчины любят женщин, у которых дома чистота, и любят тех, которые не заморачиваются по поводу того, что происходит у них на кухне. Как множество есть разных женщин, так и есть множество разных мужчин. Но здесь кроется одна вещь, которая универсальна в любом случае. Для того, чтобы женщина
в любом своем состоянии, да, в состоянии женских или мужских энергий могла создать полноценные отношения, она, во-первых, должна быть счастлива и довольна собой. Во-вторых, она должна быть мудрой женщиной. Что я имею в виду под словом мудрой женщиной? Она должна понимать законы природы и просто даже психологические некоторые законы. И несмотря на то, что она может быть даже сильной, она может быть лидером, она может быть добытчиком в семье, несмотря на ее роль, есть некоторые вещи, которые просто не позволят создать ей хорошие отношения, если она их не будет учитывать. То же самое, абсолютно то же самое касается женщин, которые очень мягкие, очень домашние, очень уютные и, казалось бы, буквально созданы для семейной жизни. Ничего подобного. Счастье в семейной жизни, счастье в отношениях зависит не от того, насколько женщина покладистая и живет по традиционным понятиям женским. Есть некоторые вещи, которые мудрая женщина должна учитывать. И я об этом поговорю в следующем видео, об основных вещах, которые должна учитывать женщина. А на сегодня, наверное, я постепенно закончу. Единственное, что я скажу, как понять, счастливы ли вы по-настоящему. Если вы считаете, что вы абсолютно счастливы в том состоянии, в котором вы находитесь, я вам подскажу, как можно это легко проверить. Если вы счастливы, у вас нет хронического раздражения. Если вы часто раздражаетесь, если вас могут раздражать всякие мелочи, к сожалению, это сигнал того, что вы несчастливы. Даже если вы пытаетесь для себя даже создать иллюзию счастья и такой оптимистичности. Второе. Женщине при любом ее состоянии, настроении и энергии не свойственна агрессия. У вас может быть сиюминутное недовольство, или вы можете рассердиться, это понятно. Но если вам свойственна агрессия на довольно таком регулярном уровне, то это сигнал того, что вы не в своей тарелке, вам не нравится то состояние, в котором вы находитесь. Вы цените себя, то есть с вами окружающие обращаются так, как вы бы хотели. Хороший показатель вашего отношения к себе – это ваши отношения с близкими. Если вы счастливы, то с близкими у вас вокруг теплые отношения. И еще один такой очень интересный момент. Если вас очень сильно в ком-то что-то раздражает, если, предположим, вы женщина домашняя, которая любит уют, заботу о детях, о быте, в то же время вас раздражают женщины, которые сидят в парламенте и вещают с трибуны и таскают свой тяжелый саквояж с документами, означает, что вы все-таки чувствуете в себе недостаток мужской энергии. Вам хочется быть более успешной, в чем-то более собранной, в чем-то более напористой. Тоже действует наоборот. Если вы раздражаетесь на женщин, которые эмоциональные, которые могут расплакаться, которые зависят от мужчин, это означает, что вам самой этого недостает. Вы себе не разрешаете быть слабой, вы не даете себе, скажем так, развязать тесемочки и побыть в таком совсем женском состоянии. Еще один такой момент. Встречаются женщины, которые говорят, что мне мужчина не нужен, у меня был опыт, я разочаровалась, и мне действительно мужчина не нужен, я чувствую себя счастливой без него. В принципе, почему бы нет? Опять же, только проверьте себя, если вас в чем-то раздражают женщины, у которых все хорошо в личной жизни, вы чувствуете некоторую такую зависть к женщинам, которые находятся в браке, в семейных отношениях и благополучно в личной жизни, значит, вам этого тоже не хватает. Я не говорю, что такого не может быть, что женщине не нужны отношения. Может быть, такое бывает, и это личный выбор каждой. Тем не менее, все время отслеживайте свои эмоции, запомните то, что нас раздражает, то, что нас выводит из равновесия. Это сигнал того, что либо мы это в себе не принимаем, либо мы этого очень сильно желаем. Это такое вступительное видео к той серии, которую я планирую. Серия о том, какой должна быть женщина. Слово «должна» здесь немного неуместно. Наверное, это серия о том, что такое женская мудрость и как быть любой, иметь любой склад эмоциональный, энергетический, умственный и в то же время быть счастливой. На этом я сегодня заканчиваю. Скоро будет продолжение этой серии, где я поговорю о том,
какие очень важные вещи женщина должна учитывать, если она стремится к полноценным, здоровым отношениям с мужчиной и с собой в том числе. Желаю вам успехов на вашем пути. Подписывайтесь на канал, конечно же. Заходите на веб-сайт, где гораздо больше полезной информации. И до скорой встречи!